любит друзья, передавилась в интернете производство арбалетов в домашних условиях, склепали вот такую штуку из рессоры с волки. Робили без алюминиевых блоков, робили железа, что было под рукой. Поставили оптику самую дешевую и робимо пробные пострелы на дальность будем проверять ее агрономной линейкой все ее знают вот таких стрел наробили с алюминия наточили на конечно и вот такие вот сделали G5 американский типа с помощью болгарки сварки и наждачного камня больше ничего сделаем все пострелы пробни с типа так называемым спортивным наконечником а потом с охотничьим здесь восемь с половиной грамм 13 грамм весом там до 14 не больше все с силиконовым оперением все с гусячего перья сделаны будем делать первые пробные пострелы так одна стрела уже мы ми запустили пробну. Сейчас сделаем еще пару пострелов. Ну, снимать не имеет смысла, стрелы не видно. Не бачим. <laughs> Первую еще бачили, другую не бачим вообще. Собака весь на нервах. Думаю, по чем мы стреляем? Куда они стреляют? Пушка, конечно, серьезная, важка. Вот что и один минус – это вес. А так можно на слоне ходить в Африке. Брат, мы не и натягиваем с... с усилием легко. Так, пробуем охотничий наконечник. Никаких подколов, все по чесноку. Нам самым интересно, на какую дальность летят стрелы. Опа, против ветру гусяча перья не пішла и закрутила. В общем, гусяча перья отменяется Стреляем только силиконовыми. Дуже велике оперение, еще и криве. Ветер сильный. Древо качает, Трава колышется. Стреляем против ветра. О, пошла, пошла. Бачу, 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 падая. Прямо перед нами упала. В секунды 3-4 полет стрелы. Может даже больше. шнур сначала плыл из рыбацких шнурил Материал дайним. А потом просто купил и 4 миллиметровый шнур полный. Через интернет. Под Киевом есть цеха по производству дайнимовских шнуров. Там их плытуть Сначала вроде бачишь стрелу, потом она исчезает из виду. Хоть бы по находу. С ума сойди. Глупый боже. А он и зайчик побег по дороге возле фермы. Незаметно, да? Он возле коня прыгает. Коня видно. Вот и заяц попрыгал. Все хорошо. Дичь есть. Мы охотиться не собираемся. Уже сейчас лето. У всех маленькие зайчинята У нас только спортивный интерес. Бимчик успокойся, спокойно. Последнюю стрелу запустим. тяжелая, конечно, пушка. Алюминия не было под рукой. Делал из металла и блоки, и все остальное. Так конечно, было блеще. Бы ну, стрелы, блин, вначале только бачишь, дальше не видно. Все, идем, меряем и, я думаю, снимать не будем. Нам ни для чего пришлось обманывать. Нам самым просто интересно, как далеко стрелы летят. Снимем уже, где найдем первую стрелу. Следующий ролик До встречи Так Мы пришли до первой стрелы Вот эта отметка, где я стою, 300 метров 300 метров Стреляли мы вон оттуда Вот у той Березы С пятой березки Вот это стрелы Практически прилетели в Вот это 300 метров Первая стрела. Ось. Вот. Перва стрела стремы. Пахотную землю. Ну, вошла, прилично. Помню, стрелял и против витру. Одна. Братан, доставай вторую. Это наша первая. Из сим-карточки. Сделанное оперение. С пластиковой этой для сим-карты. С Стар, С Base. Вторая. Впереди вижу еще одну третья. Так, долго мы шукали оставленную стрелу, мы знайшли нашли, еле-еле. І всі лягли в радіусі десь 30 метрів навкруги всі шість знайшли. За 300 метрів усі прилетіли за 300 метрів. От з того ми стріляли. Всі шість знайшли. Довго, правда, шукали. Ще спробуємо зняти відео. Якби на точність.